Приветствую вас, дорогие телезрители, во имя нашего Господа и Спасителя Иисуса Христа. Мы очень рады, что вы включили ваш телевизор в наш экран сегодня и в наш канал. И мы бы хотели, чтобы Бог проговорил нам с вами сегодня. И Он желает это делать. Это благая весть. Это хорошо, что Бог не просто где-то там на небе, и что Он изобилует о нас здесь, но Он еще печется о нас. Он еще думает о нас, и поэтому Он хочет говорить с нами и общаться с нами. Это чудесно. Давайте просто попросим сейчас у Бога, чтобы Он открыл наши духовные разумения, наши духовные глаза и уши, чтобы мы могли принять Его Слово сегодня и действовать с этим Словом. Аминь. Отец, во имя Иисуса Христа, я благодарю Тебя за Твое Слово сегодня. Я славлю Тебя, Господь, что это есть день, который Ты сотворил для нашей радости и нашего веселья. Господь, я молюсь для всех своих телезрителей сегодня. Я молюсь, чтобы Ты открыл их разумение к пониманию Слова Твоего. Я молюсь, Господь, чтобы Ты открыл нам Бога, чтобы Ты открыл нам Иисуса Христа. Дух Святой, мы передаем Тебе Твои руки это служение сегодня. Это передачи, мы молимся, чтобы Ты проговорил каждому сердцу, даже скептикам, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь. Слава Богу. Сегодня я бы хотел говорить на очень широко обсуждаемые темы. Почему страдания в этом мире, почему муки, почему войны и почему Бог не вмешивается в эти все катастрофы, которые происходят в этом мире сегодня. Это очень актуальный вопрос. Почему? Потому что многие именно поэтому они не приходят к Богу. Они думают, что те, которые верят или верующие, это просто какие-то люди, которые ищут утешение в чем-то. Люди, которые ищут успокоение, и люди, которые просто уже не находят свое место в обществе или в окружающей среде. Но я хочу вам говорить, что это дело вовсе не так. Это люди, наоборот, которые просто раскрыли себе то, что многим неизвестно. И мы все жили как обыкновенные люди сегодня. Но сегодня я бы хотел делать акцент и подчеркнуть именно этот вопрос, который я ставил. Что почему много аварий, катастрофы, и войны, и детской смертности и так далее, и почему Бог не вмешивается в эти вопросы? Неужели Бог не сильный или бессильный перед обстоятельствами? И часто верующие просто говорят, что это потому что это от дьявола и так далее. Но в Библии, если мы читаем Библию, мы обнаружим, что причина глубже этого. Почему катастрофы в мире сегодня? И где же Бог? И многие часто задают такой вопрос. Если Он Бог, тогда чего Он не вмешается в обстоятельства? Почему Он не изменяет действительности? Почему Он тогда не останавливает эти все беззакония, которые происходят в нашем мире сегодня? Действительно, если это я, неверующий, я бы задал именно такой же вопрос. Где Бог? Если Он Бог этого мира, если Он Создатель и Он Бог этого мира, тогда действительно Он не справится с этим делом. Это явно, что Он не справляется. Если Он создал нас здесь, и неужели Он создал нас для страдания и муки? Но слава Богу, что у нас есть Библия. И Библия говорит по-другому. Нет, Бог не создал нас для страдания. И Бог справляется с делом этого мира. Не в том, что, как мы думаем, но на самом деле я хочу делать такое заявление сейчас, которое, может быть, удивит многих наших телезрителей, может быть, даже верующих. Согласно Священному Писанию, Бог не является Богом этой земли в настоящее время. Всемогущий Бог, Троица, Создатель, Он в настоящее время не есть Бог этой земли, этой планеты. Что это такое?
Это против всей моей теологии. Это противоречит всей религиозной, но доктрине и догмам, которые я когда-нибудь слышал. Поэтому мы не хотим следовать догме. Поэтому мы не хотим называть себя просто религиозники или религиозными людьми. Мы хотим быть верующими в том, что Библия говорит. Библия говорит, если у вас есть Библия с собой или Евангелие, откройте, чтобы вы не подумали, что это какой-то личный доктрин или это какое-то личное учение. Это то, что Библия говорит. Давайте посмотрим. Второе послание Коринфянам. 4 глава и 4 стих. Давайте посмотрим, что Библия там говорит. Библия здесь говорит, давайте будем сейчас 3 стиха. Если же и закрыто благовествование наше, то закрыто для погибающих. Дальше мы идем. 4 стих, 4 глава, 2 Коринфянам. Для неверующих, у которых Бог, маленький Бог, Бог века этого ослепил умы. Бог века этого ослепил умы неверующих, чтобы для них не воссиял свет благовествования о славе Христа, который есть образ Бога невидимого. Здесь, в этом 4 стихе, Бог нам явно говорит, что если кто-то не верует в Бога, и если кто-то не принимает это Евангелие, или если кому-то закрыто это Евангелие, значит он не виноват. И это не его вина, это его беда. Потому что это дьявол, Бог этого века, ослепил умы всех неверующих. Конечно, он различными способами ослепливает умы, либо заботой века сего, либо суетой, либо какой-то другие заботы, чтобы человек не задумался о Боге, или либо философии, чтобы человек отвергал вообще Бога. Но Библия говорит, что за этим все в духовном мире стоит некий Бог этого века, дьявол. Но Библия также нам говорит, что всякая истина подтверждается 2 или 3 местописаниями. Поэтому давайте не просто остановимся на одном местописании. И давайте откроем другое еще местописание в Библии. А потом я докажу вам, и я объясню вам, почему именно дьявол является Богом этого мира сейчас, этой земли, этой планеты. Именно поэтому катастрофы, войны, неустройства и так далее. Потому что это его порядок. Это то, что царство дьявола. Это то, что это порядок его царства. И это войны, и эти братоубийственные войны, эти разногласия, эти все катастрофы, это как правило, это все порядка игры в царстве дьявола. И мы живем прямо здесь, в царстве дьявола, здесь на земле. Мы живем здесь, в царстве, которое принадлежит временно, конечно, дьяволу. Давайте посмотрим еще другое местописание, чтобы мы через 2 или 3 местописаний подтверждали эту истину. Ефесянам, это также в Новом Завете, Ефесянам, 2 глава, если у вас есть, откройте, пожалуйста. Ефесянам, 2 глава, я буду читать первые 2 стиха, 1 и 2 стихи. Библия говорит здесь, и вас, то есть верующие теперь, и вас мертвых по преступлениям и грехам вашим, в которых вы некогда жили, по обещанию мира этого, по воле князя господствующего в воздухе, духа, действующего ныне в сопротивление. Библия говорит здесь, мы, когда-то верующие сейчас, жили по преступлениям и грехам. То есть мы жили по воле какого-то князя, в 2 стихе. Жили по обещанию мира этого, по воле князя, господствующего в воздухе. Дорогие мои, есть и существует князь, реальный князь, который господствует в воздухе.
который Господь видит в этом мире, который управляет весь этот мир. И Библия говорит, что если человек живет по обещанию этого мира, то он, конечно, будет думать, что он живет сам по своей воле. Он будет думать, что он сам свой Бог, он сам правит своей жизнью или своим миром. Но в духовном мире это широко. Это более ясно. И Бог нам, Иисус Христос нам, Библия нам открывает духовный мир. И в духовном мире всякий человек, который живет по обещанию этого мира, живет на самом деле не по своей воле, живет на самом деле по воле какого-то князя. Ефесянам 2:2. Живет по воле князя, господствующего в воздухе. Это он диктует его волю людям. И единственные люди сегодня, которые освобождены от диктата этого князя, это люди, которые в духовном мире уже выбрались, уже вывелись из этого царства тьмы в другое царство, царство Иисуса Христа. Ради этого пришел Иисус, чтобы мы, которые все, конечно, все мы раньше жили под этим гнетом, под правлением этого князя, господствующего в воздухе. Но когда Иисус пришел, Он дал нам альтернатив. Он дал нам другой вариант. И Он говорит, что теперь этот мир лежит возле. Этот мир лежит под руководством дьявола. Но я победил дьявола, и теперь всякий желающий может прийти в царство света, в царство возлюбленного Сына Бога, который умер за нас. Он искупил наше освобождение от непосредственного контроля дьявола. Он искупил наше освобождение от зависимости от грехов и от беззакония. Он искупил нас от царства тьмы. И Колоссянам говорит так. Колоссянам 1 глава 13-14 стихи. Библия говорит, что Иисус делал для нас. Избавившего нас, верующих, от власти тьмы и все также других. Не только верующие. Даже если вы еще не верите сегодня, на самом деле вы должны знать, что Иисус уже совершил для вас. Он уже на самом деле в духовном мире, как Бог это видит, и дьявол уже это знает, Он уже избавил вас от этого царства тьмы. Единственное, то, что вам надо делать, это приходить к Нему и принять Иисуса. Этим вы входите в царство Божье уже здесь на земле. Он говорит, избавившего нас от власти тьмы и ведшего в царство возлюбленного Сына Своего, в котором мы имеем искупление кровью Его и прощение грехов. Без этого искупления мы не можем иметь прощение грехов или наследовать Царство Божие. И мы не можем быть независимы от всех этих происшествия, которые происходят вокруг нас. Именно поэтому никакое правительство, именно поэтому никакой человек не в силах остановить все эти катастрофы, все эти войны, все эти беззакония в этом мире. Но, дорогие мои, есть благая весть. Есть что-то, которое дает нам успокоение, которое дает нам мир. Время правления дьявола в этом мире скоро пойдет к концу. Она проходит. Именно поэтому дьявол старается как можно больше ослеплять лицо и умы людей. И поэтому, если человек, если нормальный человек, знал бы, что Иисус Христос делал для него, и ради чего Иисус пришел, то они бегом бегали в церкви, чтобы принять его и служили его каждый день всем сердцем. Почему? Потому что они бы знали, что они не живут по своей воле, что они живут по воле князя господствующего в этом мире. Допустим, например,
ślepo człowiek. Jest wywity ślepowa człowieka, który idiot postupny, no, na ulicy. I przed nim большая яма. Большая яма. И вы подошли к нему в это время. И вы говорите ему: о, молодой человек, а там яма, обойдите, пожалуйста, в сторону. Там нету дороги. А он никакой нормальный слепой человек, если он в своем здравом уме, не скажет вам, что нет, я пойду все равно. Потому что он понимает, что он идет на гибель. Потому что он понимает, что он сам не видит это. И если бы он пошел сюда, значит, что-то с ним не в порядке. И это человек, который его предупреждал, уже не виноват. То же самое в духовном мире. Если бы любой человек понял, что жизнь без Иисуса Христа это равномерно гибель и вечные муки в аду, они бы сознательно бы пришли и приняли все то, что Иисус уже делал для них. Но люди не знают, люди думают, что они живут нормальную жизнь. Люди не понимают, люди думают, что если они придут к Богу, они что-то теряют. Нет, наоборот. Мы все принимаем. Теперь, откуда дьявол стал Богом этой земли? Еще я вам другое доказательство докажу. От Матфея 4, с 1 стиха по 10 стихи. Вы видите там, когда дьявол искушал Иисуса Христа. И в одном из искушений дьявол сказал: Иисус, если ты поклонишься мне, я тебе отдам весь царство этого мира. Потому что оно принадлежит мне, оно отдано мне. Заметьте что-то. Иисус не начал спорить с ним. Иисус ему не говорит, что нет, это царство не принадлежит тебе, это мир не принадлежит тебе. Иисус, наоборот, просто ответит словом. Иисус соглашается с дьяволом, что действительно царство, этот мир пока принадлежит дьяволу. Но это временно. Откуда я это знаю? И как это царство тьмы, а не как эта земля попала в руководство дьявола. Дорогие мои, наверное, вы читали Библию, и вы знаете историю про Адама и Еву. Когда Бог создал их, в первой главе Бытия, Бог сказал им: я создам человека по образу и подобию моему. Что такое Бог по образу и подобию? Бог есть дух, человек тоже есть дух. Человек, который в вас живет, это дух. Это не ваше тело только, вы есть дух на самом деле. Это с одной стороны. С другой стороны, Бог есть Бог, это по подобию. И он очень создал человека по своему подобию. Бог также, как Бог. И Бог господствует на небе, и Бог хотел поручить кому-то господство над этой землей. И он говорит, что по образу своему, поэтому он создал нас маленькими богами, маленьким Богом здесь на земле. Чтобы не Бог, он назвал нас человек, но чтобы мы господствовали. Откуда я это знаю? Бытие, 1 глава, 27 и 28 стихи. Библия здесь говорит: и сотворил Бог человека по образу своему, по образу Божию сотворил его, мужчину и женщину сотворил их. И благословил их Бог, и сказал им Бог: плодитесь и размножайтесь, и наполняйте землю, и обладайте ею, и владычествуйте, господствуйте над землей. То есть он дан нам. Но, конечно, вы знаете, что это Бог создал землю, и земля все равно ему принадлежит. Если я вам даю свой пиджак на аренду, или чтобы вы просто носили вещь, но это на некоторое время, это уже не значит, что это вам принадлежит. Я просто вам даю на залог. То же самое Бог дал залог на время, как бы на аренду эту землю человеку, Адаму и Еве. Но вы, конечно, также знаете, что что-то произошло на дороге. Они жили тысячи, я не знаю, сколько они жили там в Едемском саду, они жили счастливую жизнь. Может быть, 1000 лет.
Może wysotny let. I nie to problem. No однажды дьявол подошел к нему, потому что дьявол до этого уже упал, и Бог уже дал ему приговор, что он пойдет в ад. Но до этого, во время исполнения выговора, то есть приговора, он просто ходил по земле. И он подошел к человеку, и он искушал Еву. И Ева и Адам упали в грех. И когда человек упал в грех, теперь заметьте и обратите особое внимание на то, как власть и как контроль, как господство этого мира пришло к дьяволу. Когда человек упал в это искушение, этим человек отступил свое законное место, этим человек продал как бы свое право на владение дьяволу, потому что он упал. Тот, кто победил, то и сильнее. Поэтому право на господство этой земли, который по праву принадлежит человеку, теперь этим падением человек продал дьяволу. Поэтому мы теперь не имеем власть над солнцем или над луной, или чтобы приказать, чтобы вещи просто произошли, как мы хотим. Поэтому с этого момента падения дьявол начал господствовать. Он начал установить свой порядок. Убийство, грабежей, грех и так далее. Это природа дьявола, это то, что происходит в этом мире до пришествия Иисуса Христа. Но когда Иисус пришел, Он смертью и воскресением доказал господство над дьяволом. Потому что как Адам был искушаемый, так же и Иисус был искушаем. Но он не упал ни в одно искушение, ни в один грех. И этим он доказал, что возможно, чтобы человек победил в этом мире, победил ад. И поэтому он говорит, что потому что я победил, вы, которые уверуете во мне, я это делаю для вас. Вы можете также от сегодняшнего дня жить в победе. Над грехом и над всякими последствиями греха и падения. Вы понимаете, почему сейчас невозможно просто, чтобы человек стал и приказал, чтобы войны остановились, или чтобы катастрофы остановились. Потому что человек не имеет власть над этой землей больше. Есть некая власть, которая сильнее любого правительства, любого человека. Есть дух, есть князь господствующего на воздухе. Есть дух из злобы поднебесный, который правит непосредственно этот мир. И для того, чтобы одержать победу над этим князем, над этим богом этого мира, нам необходимо просто прийти к более высокому, более сильнейшему Богу, то есть к сильнейшей силе, то есть к Богу всемогущей, через Иисуса Христа. Потому что Иисус доказал это превосходство над дьяволом, смертью и воскресением его. Поэтому то, что мы говорим, что примите Иисуса Христа своим Господом и Спасителем, это не просто ради того, чтобы наследить загробную жизнь. Конечно, все люди, которые не примут Иисуса Христа своим Господом и Спасителем, они, значит, они жили по воле князя, господствующего на воздухе, и когда этого князя будет свержен в озеро огненное, все, которые последовали за ним, которые жили по его обещанию, они тоже идут в ад вместе с ним. Поэтому мы говорим, что прежде всего, это Бог искупит для нас загробную жизнь. Аминь. Вот. Но мы пока еще живем. И Бог хочет, чтобы мы имели также победу уже здесь на земле. Над всякими обстоятельствами. И это возможно, потому что в духовном мире Библия говорит, что Иисус, когда вы принимаете Его, Он вывел вас из царства тьмы в царство чудное царство своего Сына, а не своего Отца, Бога. И этим дает нам победу над грехом и всякими последствиями, последствиями греха падения.
To jest Bóg, który użył dla was w Jezusie Chryste. I Biblia поэтому и говорит второе послание Коринфянам 4, что поэтому, если человек уже сознательно отвергает Библию, отвергает Евангелие, отвергает Иисуса Христа, значит, он просто погибающий. Значит, он просто сознательно идет в ад. Он сознательно отвергает его избавление и искупление. Поэтому Библия здесь написано, говорит, что если же, второе послание Коринфянам 4, 3 и 4 стихи, если же и закрыто благовествование наше, то закрыто для погибающих. Если это Евангелие открыто, вам вы будете знать Евангелие, вы будете общаться с Богом, вы будете слышать Его голос, Он будет говорить вам. Когда это Евангелие станет открыто для вас. Почему вы считаете Библию и вы не можете понять? Потому что вы еще не приняли, она еще закрыта для вас. Но она должна быть открыта. Бог говорит, что она закрыта для погибающих, для неверующих, у которых Бог века этого ослепил умы. Это не вы виноваты, что это самое, но вы, также это от вашей руки лежит выбор. Бог дает человеку свободу выбора. Вы можете выбрать сегодня, что вам делать. Принять то, что Иисус уже делал для вас, принять это Евангелие, или все равно просто жить по своим вымыслам. Поэтому Бог говорит, что вы приобретите сейчас, потому что это Евангелие закрыто только для тех неверующих, у которых Бог века этого ослепил умы. Вы уже знаете правду сейчас. И вы можете принять свое решение, что нет, дьявол не может ослепить мои умы, я приму это Евангелие. И я буду жить над тобой, над твоим царством, и я буду править своим миром и вместе с моим Господом и Спасителем Иисусом Христом. Если вы хотите на самом деле поглубже знать о Боге и Бога, я приглашаю вас в нашу церковь. Это церковь Слова Веры здесь, в Киеве. Это находится по улице Гарматной, 26, и Дом культуры Росток. Мы собираемся там по четвергам. 19 часов, то есть 7 часов вечера. И мы также собираемся по воскресеньям, 15 часов. И мы бы хотели, чтобы вы пришли и получили реальность смерти и воскресения Иисуса Христа. Все то, что Он уже совершил для вас. Он сказал, я пришел, чтобы вы имели жизнь и имели ее с избытком. Что надо делать, чтобы принять это Евангелие, чтобы все то, что Иисус делал, стало реальностью. Надо просто пригласить Иисуса, войти в свое сердце, чтобы Он простил ваши грехи. Это так просто. Это не так просто, потому что не было просто Иисусу Христу. Он пострадал за это. Он мучился, его поставили на голову венец терновый, и его гвоздили. Это не просто для него. И он платил цену за это, цену своей жизни. Он уже оплатил, спасение это не бесплатно. Но мы принимаем его бесплатно, потому что Иисус уже оплатил. Поэтому примите это. Не следуйте обманом дьявола. Библия говорит, если же закрыто наше благовествование, это Евангелие, то она закрыта для погибающих, для неверующих, у которых Бог века сего ослепил умы. Дьявол есть Бог этого мира, но Бог уже в настоящее время, когда его царство придет к концу, это время очень скоро. Тогда Бог свяжет его и свергнет его в озеро огненное, и все неверующие, которые пошли вместе с ним. Но у вас есть выбор. Примите жизнь. Примите Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. Если вы хотите сейчас, вы можете прямо помолиться, а потом вы можете приходить в церковь. Повторите за мной, пожалуйста, молитву. Господь, я благодарю Тебя, что Ты послал Иисуса умереть за мои грехи. Я принимаю Иисуса сейчас, и я также принимаю освобождение от царства тьмы. Я сейчас говорю до свидания ад, до свидания дьявола, до свидания мир. Я пойду со своим Отцом, пойду со своим Искупителем, пойду с Иисусом. Я пришел домой. Я благодарю Тебя, Господь, что Ты прощаешь мои грехи сейчас. И Ты пришел в мое сердце.
и потому что ты обещал, что всякий приходящий к тебе, всякого приходящего к тебе, не изгонишь вон. Я верю, Господи, что ты меня не изгнал вон. Ты принял меня. Я буду служить тебе всей своей жизни. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Мы приглашаем вас по четвергам 19 часов, по воскресеньям 15. Улица Гармата, 26, Дом культуры Росток. Приходите. Бог любит вас. До следующей встречи. С Богом.